никуда я не поеду. Мне в Союзе хорошо, везде мне стопочку нальют. Так, Как? чего ты хочешь посмотреть? Хочешь посмотреть или послушать? Много времени рассказывать, а вот так вот, чтобы сказать, вот что посмотреть. Посмотреть вообще смешно. Наверное, прямо. За 200 метров поверните направо. Меня все Далее. Fuck! Есть. Не на срок, ничего. Ни на чем. Раз мы слезали с ней, все, она взяла бумажку, по ней. Ой-ой. Зеленый. Поверните налево, а затем поверните налево. Поверните налево. Нет, все нормально, все нормально. У нас Внимание! Впереди камера фиксации скорости. Да. Блин. Сегодняшний все дружно поднимают бокалы и говорят с днем рождения. Григорий Лепс вместе с нами. Продолжает наш эфир. И также перед прогнозом погоды ждет Сука. Блять. Шишкина будет квартиру покупать. Ух ты! Ай! Блин, козлина, нормально все с ним-то? Придурь вообще. Заебись. Стройматериалы, поехали.
Right. Alright, not only did you go out and get this new Kia Sportage, you got the one with the all-wheel drive, a panoramic sunroof, Apple CarPlay. Блять! Блять! А! Пиздец. Ёб твою мать. Охренеть. Ебануться. Ой, господи, мне это совсем Даже у них обоих написано с этими разными зверюшками же. Пидорас, сука! И стрельба давай. О! Ой, пиццы. Ля-ля. I guess I could do this tribute later, like tomorrow. Sure. I got some good clips. Today's the actual 30th.